Расскажу об одном старинном рецепте, который передавали из уст в уста, доверяя только самым близким. Для него не нужны экзотические травы или редкие ингредиенты. Просто возьмите обычные продукты – луковицу, картофелину и яблоко. Тщательно вымойте их, не очищая. Поместите в кастрюлю, залейте литром воды и поставьте на огонь. Доведите до кипения и варите до тех пор, пока не останется половина жидкости. Получившийся отвар принимайте по 1 ложке каждый час. Сухой кашель отступит уже через день, а мокрый через 2. Вместе с ним уйдут и все неприятные ощущения. Если же вы хотите не только избавиться от кашля, но и укрепить свои легкие, у меня есть еще один секретный рецепт, которым я делюсь в своем телеграм-канале. Ссылка в профиле.